Получается, вот наш визит сердечко вылечил. Хорошо. Да, да, вот священник может душу вылечить. Ты ему так кому. Держи. Я лежу на обследовании, не на лечении, разные вещи. За 4 года никуда не убежал, я здесь. Это о чем-то говорит? О чем-то говорит? Уже связи Послушай, а я не бегаю, не скрываюсь. У вас в детском отделении лежит. Я Не, не ти шутаєш, не що в туалеті? <п яту> <п яту> Діти операційні, не кричали, але так. Ну, передайте, Дозволити? пожалуйста, потерпівшими не, не потерпівшому собственної <п 'яту> волі. <п 'яту> ти одного з основних підозрюваних по е, організації. Тітушок по майдану і по іншим справам, в тому числі там напади на заправні станції, побиття людей. Так. Його прізвище Крисін, він півтора місяці назад, якщо не помиляюсь, вийшов на волю слідчого ізолятора. Тим не менше він підозрюється вбивстві людини, журналіста. Якось так сталося, що у нього, мабуть, вада серця, і він зараз лежить у дитячому відділенні вад серця. Ми його знайшли, принесли йому апельсині банані надувні кульки і солодощі. 1 березня має бути суд по зміні запобіжного заходу. Тобто цілком можливо він висів далі в слідчі ізолятор, але швидше за все він на цей суд не з'явиться, бо в нього от вада серця. Это детское отделение? Это детское да? отделение, да. да. А, а что они да? делают в Ну, это до завидую, что детскому да. отделению. Вы сейчас где-то делаете стрим? Ну, я вот включила, смотреть, что вообще происходит. Расскажите, пожалуйста, у нас работает в Это пациент, который обратился по самообращению. С а болями в сердце. Клыкнулся? В четверг или в пятницу, надо посмотреть по истории. Он сейчас здесь тут у вас, да? Что? Сейчас у вас тут находится? Да. Он сейчас находится на обследовании. Ему предстоит коронарография. Это достаточно сложная диагностическая процедура. Сколько она денег стоит? Да. Нисколько. Нисколько? То есть бесплатно будет. Вообще лечение пост бесплатно у вас. Да? У вас тут я все по бесплатном. Я вам маму приведу, которая вам 50 тысяч гривен приводила, например. Лично. Пожалуйста, приведи. Угу. Можно лечь. По скорой можно лечь по самообращению. Можно Если у человека по есть вопрос. проблемы, да, можно речь по но вы вопрос. сейчас, вы сейчас вы обширные, вы сейчас меня обвиняете в том, чего нет. Я думаю, лучше всего будет через социальные сети поискать родителей, ищите, которые да. не смогли поселить детей в больницу, да. которые не смогли обратиться из-за очередей да, да. из-за того, что такие Пострей. пациенты здесь находились.